Салам алейкум, хурматле милләттәштәр, һаумыгыз дуслар, здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Когда я встречаюсь с представителями разных национальных движений, особенно национальных республик Урало-Поволжского региона, мы часто обсуждаем будущее наших национальных республик. Недавно я встречался с представителями татарского национального движения, эрзянского национального движения, чувашского национального движения. Мы с ними разговаривали, общались, говорили о будущем, каким мы видим наши будущие национальные республики. И помимо того, что каждый видит свою национальную республику отдельным независимым государством, также возникал вопрос о кооперации, объединении или союзе. Итак, вообще Башкортостан, каким себя видит Башкортостан в будущем, как будущее независимое государство? Конечно, в первую очередь это отдельное независимое государство, отдельное от России в первую очередь, самостоятельное, с парламентской формой правления, как я и говорил. И у нас есть два пути, точнее три пути, которые мы рассматриваем. Первый путь — это просто как создание отдельного независимого государства, без каких-либо союзов, внеблоковый статус. Вот, просто развиваемся, если нам дадут, конечно, что возникают, конечно, большие сомнения, потому что Россия, как мы знаем, постарается, конечно же, вернуть обратно все свои территории, реваншистские настроения у них возобладают, это уже пройденный вариант. Поэтому, как только мы обретаем независимость, конечно же, в первую очередь мы создаем армию достаточно сильно, обретаем союзников. И вот по поводу союзников, какие у нас есть варианты. Я уже как-то снимал об этом видео, рассказывал, кого мы видим союзниками. И в первую очередь, конечно же, это у нас два пути, два варианта. И они друг друга не исключают, не взаимоисключают. Первый — это, конечно, тюркский мир, Тюркский союз, Организация тюркских государств. И Республика Башкортостан будет стремиться войти в Организацию тюркских государств. Башкортостан будет стремиться к Центральной Азии, чтобы вместе с ними интегрироваться, вместе с ними развиваться, налаживать экономические отношения, дружеские, культурные отношения и так далее, и так далее. Потому что мы часть тюркского мира. Мы часть мусульманского мира, часть тюркского мира. Вместе с нами, конечно же, об этом говорит и Татарстан. Но строительство Турана, о котором все говорят, и как я его вижу в будущем, это объединение разных тюркских государств, которые сегодня есть как независимые государства, и в будущем, которые станут независимыми государствами. Объединение что-то по типу Евросоюза. Кстати, об этом прекрасно рассказано вот в только недавно снятом, вышедшем фильме Лиги свободных наций про объединение тюркских государств. Посмотрите, всем рекомендую. Так вот, как я его вижу, это что-то по типу большого Евросоюза, состоящий из тюркских государств, с единой армией, с единой валютой, с открытыми границами, бестаможенными. Вот что-то такое я вижу. И, конечно, туда мы будем стремиться, в такой союз тюркских государств. Но у него даже есть название — Туран. Но пока это все только в отдаленном будущем. Пока интеграция тюркских государств, она только-только начинается. Ну, надо отдать должное, что она идет очень быстрыми темпами. Зангезурский коридор уже, в принципе, пробит, о чем так долго и давно мечтали все тюркские государства, в том числе Турция и Азербайджан. И сейчас заключены договора, соглашения, идет строительство этой дороги. И я уверен, что в ближайшие несколько лет интеграция тюркских государств станет еще ближе, еще больше. Турция уже активно начнет интегрироваться в Центральную Азию через Каспийское море.
И вот в этот союз мы, башкиры, конечно, хотели бы войти. Но, как я сказал, это пока только в отдаленном будущем. Когда это станет, еще пока неизвестно. Поэтому, как вариант, как проект мы это рассматриваем. Также еще здесь есть такой момент. Это то, что нас отделяет Оренбургская область, сегодняшняя Оренбургская область. Так называемый Кувандыкский коридор, который тоже нам предстоит только пробить. Каким путем мы будем это делать, пока неизвестно. Но явно, что мы в любом случае будем добиваться объединения наших границ с Казахстаном, с нашим братским Казахстаном, потому что нам это жизненно необходимо, жизненно важно. И мы будем, к тому же, земли Оренбургской области – это земли башкирского народа, земли казахского народа. Поэтому, конечно же, мы будем возвращать свои земли. Каким путем, я еще, как я сказал, еще пока не знаю, но будем надеяться, что все пройдет мирно. Так вот, первый проект, первое наше направление – это Тюркский мир. Но он в более отдаленной перспективе стоит. В более приближенной перспективе стоит объединение наших национальных республик Урало-Волжского региона. И вот здесь надо хорошо думать. Мы об этом разговаривали. И есть сегодня новый проект под названием «Идель-Урал», который в 2018 году объявляли Рафис Кашапов, один из лидеров татарского национального движения, и Сырис Бойлень, это старейшина эрзянского народа. Так вот, они мне предлагали, тогда еще помню, когда я только уехал из России, и они предлагали войти в этот проект, я тогда сказал, что нет, мы будем строить Башкортостан отдельным независимым государством. И до сих пор еще ничего не изменилось. Действительно, я вижу Башкортостан как отдельное независимое государство. Но здесь надо, но о координации, о союзе, конечно же, можно и нужно говорить. Это обязательно. Почему? Потому что, находясь внутри России, а мы прямо находимся прямо в сердце, в подбрюшине, можно сказать, России, 6 наших национальных республик, для России, конечно же, это вызов. И они будут постоянно пытаться нас вновь интегрировать обратно, забрать. Я уже говорю о тех временах, когда уже мы получим независимость как национальное государство. Это рано или поздно произойдет, поэтому я говорю об этом как о факте, который обязательно свершится. Так вот, когда это обязательно свершится, это будет момент слабости России, момент слабости Москвы. Они, конечно же, никуда не денутся. Они вынуждены будут отпустить наши республики. Если не отпустят, мы сами уйдем. Но то, что они попытаются вновь обратно вернуть нас, это тоже факт. Реваншистские настроения вновь возобладают, и они попытаются, конечно же, нас обратно присоединить, либо захватить и так далее. И вот в то время, когда у нас еще будет возможность действовать самим, надо действовать будет очень быстро, это первое. Во-вторых, обязательно нужно будет создавать свои вооруженные силы. Без этого никак, без этого свободу просто невозможно отстоять. Сегодняшний Азербайджан прекрасно показывает, что вот Азербайджан, который смог создать свои вооруженные силы, он на равных разговаривает с Россией и предъявляет ему свои претензии. Украина, пожалуйста, своя собственная армия, которая сдерживает всю огромную мощь этой империи России. Поэтому армия – это важный показатель свободы. Так вот, конечно же, мы не рассматриваем вхождение в какой-либо проект Идель-Урала. Особенно, вот, кто не знает, сразу скажу, что проект Идель-Урал – это проект татарской элиты, татарской интеллигенции, татарских идеологов Садри Максуди и Гаяза Исхаки, которые в начале 20 века пытались создать, но тогда они подразумевали именно проект для татарского народа. И все народы, которые входили в него, они видели как татарскую нацию. Вот, допустим, вот написано конкретно про то,
какой народ там будет. Вот они писали, что почему вообще башкиры не поддержали этот проект. Потому что тут написано, что при создании проекта была полемика о включении в состав татар, татарской нации, башкирского народа. Конечно, башкиры себя тогда всегда ощущали себя отдельным народом. И они, конечно же, не хотели становиться никакими татарами. Поэтому башкирская наша элита, башкирская наша интеллигенция, наши лидеры во главе с Ахмедзаки Валиди не поддержали этот проект и создали свою отдельную республику Башкортостан. И сегодня ничего не изменилось. Мы не собираемся становиться татарской нацией, да и сами татары, сами татарские идеологи, татарское национальное движение сегодня уже не рассматривает тот проект Идель-Урал, который был когда-то, как новый что-то современное. Нет, они, конечно же, уже поняли, что за 100 лет сформировались 6 национальных республик, в которых проживает сегодня 7 коренных народов. Напомню, что Республика Мордовия не проживает там в нем народ Мордва. Там проживает 2 народа Эрзи и Мокши. Абсолютно 2 разных народа. Конечно же, они финно-угорские народы, но с разными языками. Так вот, 7 народов, 6 национальных республик, сформировавшиеся народы, сформировавшиеся республики с историей, с культурой, с традициями, со своими языками. Конечно же, они никак не могут стать какой-либо татарской нацией. Нет, это невозможно. Поэтому тот проект, он давно умер. И сами татары это уже не стремятся к созданию какой-то там, что-то такое. Ну, возможно, только самые-самые маргиналы по типу там Гарифуллина, да, вот что-то такие маргиналы, конечно, еще может мечтать о том, что вот мы создадим там единую татарскую нацию, там единый большой Татарстан. Нет, конечно, нормальные татары об этом не думают. Но о союзе думать надо. И, конечно же, здесь я тоже не рассматриваю Республику Башкортостан в этом проекте. Пусть он там называется Идель-Урал там, или Урало-Волжское какое-то объединение, союз. Я не рассматриваю как федерацию. Я не рассматриваю как конфедерацию. Нет. Без какого-либо единого центра, с единого управления это не может быть федерацией. Башкортостан не будет входить ни в какую федерацию. Выйдя из одной псевдофедерации, входить в другую федерацию мы не собираемся. Мы будем независимым государством. Конфедерация тоже то же самое. Сперва нам нужно сформироваться как отдельное национальное государство. Но о союзе надо думать обязательно. О союзе, вот что-то, еще раз говорю, что-то по типу Евросоюза между 6 национальными республиками. Это будет Эрзян-Мастор вместо Мордовии, это будет Мариэл, это будет Удмуртская республика, это будет Чувашская республика, это будет Республика Татарстан, это будет Республика Башкортостан. Возможно, то есть сразу сейчас скажу, что это получается 7 народов, как я сказал. 8-й народ, конечно же, это русские, они никуда не денутся, они также будут жить в наших национальных республиках. Это получается 6 народов. 6 национальных республик, 8 народов. Возможно, к нему может быть присоединиться Уральская республика. Вполне возможно. Почему нет? Посмотрим. То есть все будет зависеть от их настроения, от их целей, от их вообще, какими они видят свое будущее. Видят они себя как отдельное независимое государство от России, не будут себя строить какой-то отдельный свой, какой-то там вновь русский мир, там мы великие, самодержавие наше и так далее. Вот это вот, если всего этого имперства не будет у них, будет развиваться как нормальная отдельная республика с уральским народом, может вполне войти в это объединение, в этот союз национальных наших республик. Почему нет? Тогда будет уже не 6, а уже 7 национальных республик, 7 независимых государств, союз 7 независимых государств и 8 народов, получается, да? То есть это башкиры, это татары, это чуваши. Так, башкиры, татары, чуваши, марийцы, удмурты, эрзя, мокша и русские. Вот, 8 народов, 7 республик, 7 государств.
такой союз вполне может существовать, где будет, возможно, общая единая валюта, где, возможно, будет общая единая армия. Но давайте пока не будем рассматривать Уральскую республику, но даже если вот возьмем 6 национальных республик, это Башкортостан, Татарстан, это Чувашия, это Марий-Эл, это Удмуртия и это Эрзянмастор. Вот эти 6 национальных республик независимых в союзе с единой возможной валютой, с единой армией, где не будет границ между национальными республиками. Вот такое объединение, такой союз будет, я тут посчитал, общая территория такого союза будет 320 701 квадратный километр. На минуточку, это больше, чем Польша. Польша – это одна из самых крупных на сегодняшний момент государств Евросоюза. Вот. То есть 6 вот этих национальных республик по своей территории их будет больше, чем Польша. Вот это объединение. По населению 6 этих территориальных образований 12 миллионов 74 тысячи 130 человек. Но это по сегодняшним меркам. Возможно, конечно же, невозможно, 100% изменится национальный состав, и многие русские, скорее всего, уедут. Но даже вот 12 миллионов сейчас берем, даже если останется там 10 миллионов, все равно это достаточно большое и крупное государство будет, где мы знаем, что сегодня человеческий капитал – это очень важно. И население государственного объединения с 10 миллионами – это очень жизнеспособное государство. Поэтому, ну и плюс объединенная армия сможет выставить, ну, я думаю, что 1 миллион человек точно сможет выставить. 1 500 000, но это очень крупное объединение, вооруженные силы. И уже Москва, я думаю, 150 раз подумает, стоит ли ей начинать войну против 6 национальных республик. Если туда войдет еще плюс дополнительно Уральская республика, если она к тому моменту сформируется, будет нормальное демократическое государство, без оглядки на Москву, то это еще плюс большая территория. А Уральская республика, мы знаем, что это и Челябинская область, и Свердловская область объединенная. Это еще плюс где-то 8 миллионов. Это еще плюс территория большая, богатая территория. Поэтому союз, объединение в будущем обязательно нам нужны. Против Москвы, против кого-то. И мы будем объединяться, потому что в этом наше спасение, в этом наша сила. В будущем, возможно, мы уже, когда отпадет угроза со стороны Москвы, со стороны русского мира, вполне вероятно, этот союз уже, может быть, и не нужен будет, может быть, мы уже создадим свой, уже тогда распадется он, но кто знает, как все будет. Но пока в будущем я считаю, что нам первое, нам нужно создавать отдельное башкирское национальное государство, Республика Башкортостан или Башкорт-Иле, как некоторые предлагают, и объединяться в какой-то общий союз, не федерация, не конфедерация, а просто союз, возможно, с единой валютой, с единой армией, как я сказал, бестаможенной, чтобы это был союз, чтобы границы были открыты, чтобы человек из, условно, Учелов мог свободно доехать до Саранска. Свободно мог доехать, и не нужно было бы там какие-то паспортные контроли и так далее. Вот это вот можно рассматривать в будущем. Что вы думаете по этому поводу? Давайте пишите в комментариях, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, давайте обсуждать. На этом все. Хау болот, хурметли милләттәшләр, осыр шаңа тиклем.